Люди, вы забавные. Ваша главная работа – это придумывать, когда вы будете работать. Сначала вы полгода мурлычете после майских. Потом просыпаетесь, а на носу уже опять елка с игрушками, и вы снова за свое «Ой, да ладно, после Нового года». Короче, ваш год состоит из 2 фраз. Потом и после праздников. Если я так мышей ловить буду, они уже внучат приведут, пока я буду настраиваться.